стиральная машинка Синтек. Это якобы российское производство. Почему якобы? Потому что все это все равно, что Москвич-3 на китайских мощностях с разработками китайскими. Наш там просто лейбл. Так, сейчас посмотрим, как выходит на режим отжима. Нормально. Вот он выходит, стучит, тарахтит. Сейчас. Здесь загрузка буквально 1 килограмм, хотя машинка, как пишется, на 8 килограмм рассчитана. Естественно, транспортировочные болты здесь выкручены, иначе барабан бы не ходил, не гулял бы. Сейчас будем смотреть, что здесь такое. Так, ну раскрутил я заднюю стеночку, и сразу стало видно, что машинка вогнута. То есть вот он, бак прям находится сразу. То есть его даже вот он уже сразу же касается задней стенки. Вот оно место, даже видно, что здесь она вогнута задняя. Ну, скорее всего, при транспортировке все это было очень неаккуратно и, наверное, ударено было задней стенкой. Либо лежа на задней стенке. Я не знаю, как это можно было сделать. Ну, в общем, такой вот случай. Сейчас будем выгибать, а потом проверять. Так, ну теперь загружаем тоже количество белья. Будем смотреть, как она выходит на режим отжима. Выгнул там сзади стенку наружу. Посмотрим, как себя ведет. Конечно, жесткость уже конструкции не та. Уже здесь достаточно тонкая жесть. Это не старые машинки. Но в любом случае должна вести себя получше. Уже вот в этом режиме она начинала стучать. Сейчас не стучит, нормально вроде выходит на режим. Ну, то, что она дышит, есть такое. Все-таки эта машинка, еще раз повторюсь, из тонкой жести. Ну, так тихо работать стало. Вот, слышно уже совсем другой звук. Стучания нет, но все-таки сверху она легкая. Ну, в принципе, не так уж сильно качается. Ну, вот сейчас можно тихо разговаривать при отжиме. Ну и сейчас уже с учетом того, что я отрегулировал ножки, стаканчик вообще даже никуда не убегает.